Концерт номер 3 в 3 частях. Этим произведением русского композитора Карла Давыдова открывают музыкальный вечер в стенах театра юного зрителя. Солист Московской филармонии Глеб Степанов и лауреат международных конкурсов Альбина Плотникова подготовили насыщенную программу в рамках концертного тура в СКФО. Петр Чайковский, Готфрид Гасанов и не только. Сегодня у зрителей есть возможность послушать как зарубежных композиторов, так и отечественных. Каждая нота проникает в душу слушателей. После каждой композиции овации. В зале собрались люди, имеющие непосредственное отношение к творчеству и просто ценители. А для студентов Государственного колледжа искусств этот музыкальный вечер стал важным событием. Одно дело теория, слушать живое исполнение – вот настоящая практика. Оно очаровывает, заставляет задуматься о красоте мира. Мне нравится, потому что это классика, более, так сказать, выраженная, эмоции, вайб. Вообще мне это очень сильно нравится. Слушали игру фортепиано и виолончели, они очень дополняли друг друга, и мы слушали очень внимательно, нам очень понравилось. Глеб Степанов – основатель и художественный руководитель Крымского музыкального фестиваля. В его репертуаре более 30 произведений для виолончели с оркестром. Музыкант проводил мастер-классы в городах России, а также в Испании, Чехии, Малайзии и Японии. Во время учебы в Московской консерватории стал победителем нескольких международных конкурсов. Выступает в лучших залах Москвы, Санкт-Петербурга и других городов страны. В Ингушетии же виолончелист уже во 2-й раз. Впервые его музыку у нас услышали в 2016 году. Вспоминаю свой первый приезд, очень теплый прием и полный зал, и большой интерес к таким жанрам. Как я понял, это было впервые с 1992 года. Вот прошлый приезд, это был первый за все это время концерт музыки для виолончели соло, то есть полностью виолончельный концерт. И надеюсь, что эти концерты, они станут со временем традиционными и уже достаточно регулярными. Концерт от музыкантов такого уровня – значимое событие в культурной жизни региона. Оно способствует популяризации творческого наследия выдающихся композиторов, развитию профессионального мастерства молодых исполнителей, отмечает заместитель министра культуры Мака Куртоева. Мероприятие, которое направлено в первую очередь на расширение кругозора, конечно, наших подрастающих, начинающих музыкантов, которых мы готовим с детских школ искусств, колледжей искусств. И это также интересно общественности, я полагаю, интересно всем жителям нашей республики, которые так или иначе интересуются искусством. Концертный тур проводится под эгидой Крымского музыкального фестиваля, приурочен к 185-летию со дня рождения Петра Ильича Чайковского и 80-й годовщины победы в Великой Отечественной войне. Амина Зязикова, Султан Булгучев, Магаз 24.